То, что хотел сказать, я буду сокращать. Спасибо. У меня только хорошие новости, как всегда. во вчера на мой адрес пришло письмо от руководителя Всеукраинского эксперимента по внедрению медиаобразования. <риклад> это я значит, в часа два ночи писав. Через... Для меня это нормально. <риклад> так, значит, и э, Любовь Антоновна Найденова, наш Всеугранский руководитель, э, завідувачка лабораторії психологии, массовой коммуникации та медиаосвиты, заступник директора Института социальной и политичной психологии. Вот она огромное письмо прислала нам звернення до педагогічної рады. За, УК, за МВК номер 19. Это опубликовано уже у нас в ленте новостей. Огромное письмо, естественно, я зачитывать не буду. Но только, может быть, какие-то вот тут такие, же звоны взгляд, важные. Э, вы, какие задачи? Вы, вы, вы эффективный, эффективность стратегии выбора информации с урокованием индивидуальных особенностей. Сберегти баланс между виртуальным и реальным и практиками. Световой досвид пошел в способы развязания этих заданий показал, на краще навчаются дети перед дети в ну, я Если нужно развернуть ну, перед вырывание идеи шлях данный через медиаграмотность. То же самое говорил Сергей Аркадьевич, то же самое говорила сегодня Галина Витальевна, и будут наши коллеги говорить об этом. Но я хочу сказать, что любое творчество, и вы с этим как учителя, это наш хлеб, это наша платформа в нашей деятельности, оно невозможно ну, в атмосфере принуждения. И поэтому все наши педагоги знают, что постоянно одно и то же, повторяю, надоело всем уже, что основной принцип нашего проекта ⁇ принцип непринужденности. Что это такое? Это принцип соблюдения позитивного эмоционального фона. И вот мы провели исследование, у нас 20 коллективов медиаобразовательных работает в нашей школе, и мы провели исследование там, где что-то не получается, таких мало у нас, очень мало. Там нарушен этот принцип. Там пришел классный руководитель и наругал, почему вовремя не сделали газету или не создали мультимедийный, какой-то мультимедийный проект какие-то там нравоучения прочитал, создал вот этот негатив, выбросил в класс. И уже через три дня эти дети приходят, я не хочу, у меня нет интернета, у меня нет еще чего-то. То есть единственная причина, я настаиваю. У кого что-то не получается, там нарушен этот принцип, о котором говорил Сергей Аркадьевич, уже как ученый, и я даже не планировал об этом говорить. Само тому, пишет Любовь Антоновна, таким важным для всеукраинского медиасвитнего эксперимента есть досвид вашего Яки поедут в спильни медиатворчести всех субъектов последнего процесса. То есть речь идет о том, что перед медиаобразованием, что не просто вот медиаобразование как курс факультативный, который я считаю в 10 классе, это, это уже не приоритеты. Массовое вовлечение детей в медиаобразовательные процессы. Ну і пишет она благодаріч, вдячність педагогічному колективу і всім авторам проєкту ВМНФ, який є першим в Україні медіаосвітнім порталом, що активно розвивається і виступає в розвитку медіаосвітнього руху в Україні. Ваші зусилля це зразок ефективного медіатворчого вчинку в спільному інформаційному просторі. Поэтому, пожалуйста, призываю вас посмотрети це письмо. Воно очень содержательное, очень интересное. Ну, сами себе. Да. Значит, естественно, сейчас я сокращаюсь и постараюсь как можно меньше, чтобы наши докладчики сегодня очень интересные доклады, чтобы все успели все сказать. Значит, знаменательные даты, небольшой экскурс в историю. У нас очень много знаменательных дат, но я только несколько выбрал, чтобы мы помнили, с чего все начиналось. В октябре вышел первый номер журнала «Вестник мечты». Вот, то есть такой вот акцент соприкосновение с медиа у меня произошло. И уже в 2007 году мы открыли целый ряд сайтов, может быть, вы некоторые даже не заходили, не знаете, Вестник Мечты, Архузский центр, Детячий группы Украины, Куртинский форум и еще целый ряд сайтов, которые вот объединились, вот эти проекты, которые я администрирую, в издательство Вестник Мечты, которое получило международный статус. Почему мы это сделали? Потому что, вот смотрите, сейчас даже газеты американские, которые вот 150 лет развивались, их закрывают, журналисты оказываются без работы на улице, потому что все газеты превращаются в онлайн. И вот такой, такие онлайн ресурсы мы с вами создали. У нас портал школьной прессы очень развитый. Сентябрь. Анна Александровна вызывает меня и ставит передо мной задачу формулировать четко со всеми составляющими идею проекта Вестник мечты Новый формат. Мы открываем этот проект в сентябре 2009 года, создается сайт и начинается эта деятельность. В май 2011 -го вы уже говорили концепция внедрения медиаобразования. Через два месяца приказ Министерства освития, науки, молодежи и спорта, в котором там четко сказано, что ЗВК-19 базовая школа всеукраинского эксперимента. О медиаобразовании сказали. Я хочу сказать еще причина. Какая причина медиаобразования? Низкий уровень медиакультуры в современном украинском обществе. Один из самых низких. В чем это появляется? Подверженность медиаманипуляциям. Слабое сопротивление насаждению низкопробной медиапродукции. Вот оно показывает по телевизору, мы уже настолько привыкли, что считается, что это нормально, то, что там показывают. То, что в интернете мы можем случайно зайти на какую-то страницу и глаза на лоб лезут. Слабое сопротивление насаждению аморальных ценностей и распространение медиазависимости. Вот это, наверное, на первое место надо было поставить. То есть медиазависимость это когда попробуйте на неделю вынести телевизор из квартиры, и вы сразу почувствуете, как будто, знаете, как у какого-то, или возьмите, что интернет интегрирован, э, не заплатите за интернет и посмотрите, как вот это немножко. Так, дальше. Цели, спасибо огромное, Андрея Витальевна. Цель проекта создать эффективное школьное медиаобразовательное пространство как способ формирования медиакомпетентности, медиаграмотности и экологической информационной культуры учащихся 5-11 классов. Но абсолютно верно сказано, что начиная с самого раннего возраста мы, и мы осуществляем такую работу тоже. Значит, что касается экологической грамотности, ну, как бы республика мечта, а этот проект Японии, является проектом нашей организации общешкольной. И <связывая> <связывая> экологическая культура что это? Вот все задаются вопросом, почему загрязняется окружающая среда материальная. Воздух, вода и все такое. И все знают причины, все знают виновных, а эти процессы продолжаются. Вот мое мнение, я буду писать, писать об этом статью, уже запланировал, что мы должны начать сочищение информационной окружающей среды. И тогда сознание будет меняться, и тогда о материальной о материальной среды не придется говорить, о наших проблемах не называют. Да, дальше. Значит, я хочу сказать, что огромнейший авторский коллектив. но... У нас, конечно же, идея и структура, и все. Это Анна Александровна, спасибо большое. Я тогда даже все не подозревали, какое, как это все выглядит и какой громадный успех это будет на всеукраинском уровне иметь. Вот, Но у нас, конечно, огромный коллектив авторов, координаторов проекта. Вот здоровая Ирина Викторовна имеет статус координатора. Очень эффективно идет работа на филиале. Вы все это видите, все это видно невооруженным глазом по порталу. Партнеры. Значит, у нас все неперечисленные здесь, это и госструктуры, это и выдающиеся такие у нас общественные организации. Вот, Академия Украинской прессы, Министерство свиты и институты Академии наук не перечисляют. Экспертный совет, то есть люди, которые не, не... Вот вы видели, как недавно Елена Борисовна Сумская помогала нам и подарила нам свои произведения. Просто это... Значит, это 30... Порядка 30 писателей, поэтов из разных стран мира, которые никогда еще не отказывали ни написать рецензию, ни дать оценку какому-то медиатексту, ни подсказать что-то. Вы помните, у нас в прошлом или в прошлом году был, был интересный проект такой, назывался он «Город моей мечты». Сейчас, если зайти на эти сочинения на портале, там десятки тысяч просмотров. Просто мы не наблюдаем за этим, но необыкновенно популярный проект «Город моей мечты» за рука 19. Этот проект был предложен нашим автором Владимиром Федоровичем Карстоном из Германии. Ну и научный совет, я уже не буду говорить, уже представляли его. Да, задачи направлены на работу с детьми, задачи направленные на работу с учителями. Начну, уже говорили, начну говорить сейчас, начнут мне хлопать. Значит, наши подразделения проекта. Ну, вам представлять не надо, может быть, конечно, надо, потому что есть здесь и младшая школа, которая, ну, может быть, не знает об этом. У нас 20 на сегодняшний день медиаобразовательных проектов э, и на филиале все классы 5-11 и на, э, в основной школе. И вы знаете, люди из младшей школы тоже подходили и говорят, а если мы будем иметь свою газету, и милости просим, на портале у нас есть возможности, э, будут проплачиваться такие расширения этого дискового пространства. И мы будем предоставлять эти возможности. Так, э, значит, люди, вообще вестник мечты на сегодняшний день получил уже порядка более двух миллионов долларов. Вот. Но ну, вы знаете, портал школьной прессы особенно популярный. На сегодняшний день более 600 тысяч просмотров нашего портала. Мне недавно сказали, зашли и говорят, а я зашла, там три человека всего, счетчики все открыты. И вот за сутки получается до 200 э, компьютеров заходит на портал школьной инфраструктуры. То есть вся статистика открыта, пожалуйста. Так, э, образовательный модуль. Конференция, тренинги, индивидуальные групповые консультации, система взаимопомощи. Э, дальше. Обучаются медиапедагоги, говорили уже вот, в рамках проблемные курсы были в Запорожье, и Академия Украинской прессы организовала в Днепропетровске, в Киеве целый ряд школ, в которых участвуют наши педагоги. Эта работа будет продолжаться, уже планируется медиашкола в Киеве на лето, значит, по медиаобразованию, там все оплачивается полностью, там очень хорошие условия, идеальные условия создаются, и самое главное, там такие преподаватели очень высокого международного национального уровня. Дальше. Конкурсный модуль. Ну, люди, пока я ничего не придумал, может быть, кто-то поможет. Стимулирование в любом образовательном процессе должно быть. Вот у нас на уроках оценки 1-12. Никто еще не предложил. Давайте отменим оценки и будем без оценок. Образовательных... Образовать. Можно я закончу, сейчас я уже заканчиваю. Вот. И значит никто еще ничего не предлагал такого, чтобы давайте отменим вот эту мотивацию, кнут пряник. Не должно быть кнута у нас и не должно быть никаких негативов. Но люди должны что-то вот получить и, наверное, будут другие предложения. и, Слава Богу, будем э, нашу модель совершенствовать. Для этого мы и собрались сегодня на совете Но во всяком случае, э, работает работает. Можно отменить и посмотрите, как все затормозится. Вот давайте для эксперимента отменим начисление баллов на один семестр. И вы увидите сразу же, посмотрим, для экспер... мы же экспериментируем, мы, мы все эксперимент. Издательский профиль, значит, если все напечатаны газеты, это порядка 600 газет, представьте себе, целая энциклопедия, создавалась нами. Это наш труд. 50 выпусков журнала «Вестник мечты», 32 страницы полноцветный, сайты, которые я называл, далее, научно-исследовательские вузы. На самом деле очень много работы проводится в этом смысле. И даже есть сертификаты с Киева, очень высокого уровня детей и учителей за научно-исследовательские работы. Ну, а результат, вот, кстати, очень интересное исследование. Посмотрите, медиапрактики молодежные наших учеников. 2007-2011 год и посмотрите как нам должно быть сложно вот наш проект пресса и природа основные понятия экология и вот посмотрите в 2007 году как интересовало это исследования уже доказанные проведенные природные вот эти все понятия экология и молодежь Ноль. в 2011 это около 10-20 процентов так пресса дети наши любят газеты, журналы читать. Вот мы такой сложный проект поднимаем с вами. Да? Смотрите, 2007 год Эээ, у нас дети там меньше 5% и чуть выросло. Зато телебачение пока падает уже. Очень вырос, смотрите, как вырос интернет с 2007 по 2011 год. Он растет он дальше, сейчас в нас году еще раз. То есть здесь не просто бум, который был на Западе гораздо раньше. Здесь произойдет серьезная вещь. Ну, естественно, музыка, это вы заметили. Да? И, конечно, самое свежее наше достижение, Оксана Александровна, мы представили на международный фестиваль педагогических инноваций вот этот опыт, который мы тренируем, мы с вами вместе над Этим мы с самой Александровной очень много работали и стали победителем международного фестиваля педагогических инноваций, который проходил в городе Черкассе. Я ми видите туди, створений шкіновий медіа простору, вісних фрільновий формат, як засіб формування екологічної та інформаційної культури шкадерів.